Всем привет! Сегодня с вами Извяг Павло, как всегда ваш Извяг Павло. И я сегодня расскажу три факта про криперов в Майнкрафт. Самых главных три факта. Но этих три факта я буду показывать э, в креативе. Любой надо креатив, да? Хотя давайте создам новый креатив. Так в принципе можно ласки создать да ну в принципе должно быть так э, пер э, первый факт факт первый заключается в том что они боятся котов Наверное, все это уже давно снаряжены скользи зня так и и сначала надо сделать Что надо делать Ладно, хотим втекать, да? Так, э, и они, так, идут им и Крипер их испугается, смотрите. Он у них втекает, а если я стою, он, видите, у них втекает. Он боится котов, видите, втекает, кот идет, он втекает. Это был первый факт. Второй факт. Второй факт. Э, их можно зажечь. Просто зажечь, подойти и в тебе снизу такая крипер, блин. И в тебе просто такая штучка зажечь. Вот там снизу табличка зажечь. И его можно зажечь. Это был второй факт. И третий факт заключается в том, что я <laughs> ну, не. А, криперы Да, криперы Просто тупо ну, э, Самое главное в Майнкрафте Даже Самый главный символ в Майнкрафте Это криперы Потому что Даже э, Потому что на Майнкрафте Когда написано Майнкрафт он э, Надпись на букве А Это крипер И это самое главное вот, что я вам хотел рассказать в сегодняшнем видео. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Добавляйте, думаю, на друзей ВКонтакте. Я подписанный по ВОЮСВЯК на фотографии у меня собачка. 60 друзей. 50, 50 друзей. Ну, все, все я вам рассказал. Ставьте лайки, подписывайтесь. Подписывайтесь. Всем пока.